Цитата ваш. За 10-е правда Вереснея 2014 года, за украинскую правду. За Иловайский котел судить нужно Муженко, в первую очередь. Инструментов нет я думаю, сделают кого-то козлом отпущения. Помните историю с ракетным обстрелом под Зеленополем? Сделали козлом отпущения моего комбрига 79-й бригады, который там вообще никаким боком не участвовал. А теперь вы в постах на фейсбуке про Муженко, ну так не пишете, что его треба. Ну, совершенно верно, что я в начале октября стал советником министра обороны и начал получать доступ к документации, в частности, по Иловайску. И там по-прежнему очень много вопросов, кто отдавал какие приказы, потому что как бы, позиция Министерства обороны недавно была озвучена э, в виде уже карт, в виде э, приказов, которые отдавались, был большой аналитический отчет о том, что происходило в июле-августе в прошлого года. Вот тогда, в сентябре прошлого года, например, я не знал, что у нас, оказывается, от Мариуполя до Одесса не было ни одной боеспособной воинской части. І якщо б тоді поси боже, вот эти два російські БТГР прорвали б лінію оборони, вони б до Одеси докатились би до сутки. І вже нікого не було. Вот тоді ми не знали этого всего. Мені в студії були, ну, військові, які вийшли. Угу. Зіловайська, і вони говорять про те, що не питання в тому, що у нас було або чого не було, а питання в тому, хто видавав накази, щоб заходити в Іловайськ. Тому що вони говорять про те, що почали росіяни перетинати кордон ще 8-го числа, 8 серпня. І про це мусило б знати українське керівництво військове. Наверное. І натомість тих натомість всіх цілеспрямовано скеровували Віловайськ. Знающий, что россияне каждый день подселивают в свою В вооруженные силы очень небольшим количеством заходили. В Воловайске в работали добровольческие батальоны. И вот в тех отчетах, которые опубликованы сейчас за последнюю неделю, там до сих пор, вот я, например, так и не смог понять, кто все-таки отдавал приказ по Воловайску. До сих пор эта ситуация непонятна. А Потому що це что Украина у нас за страна такая, да невидимо, кто выдает наказы, кто выдав наказ, наказ стрелять по майданевцам стає невідомо, кто віддавав наказ. Ну як це невідомо? Ну вот э, так у нас была построена в прошлом году система координации между Генеральным штабом, АТЦ, штабом АТО, координаторами от МВД при АТЦ и штабе АТО, координаторами вооруженных сил при АТЦ. То есть вы вспомните прошлый год. Это сейчас вот по тот же Мариуполь, там вообще у нас по всей первой линии соприкосновения стоят вооруженные силы. И теперь это уже хоть понятно, кто кому подчиняется, потому что вооруженные силы. А в прошлом году у нас было отдельное царство, это антитеррористический центр, в котором ну, вроде бы возглавляли СБУ, но мы прекрасно понимаем, что СБУ там никогда, по сути, ничто не решали и никак не возглавляли. При этом были добровольческие батальоны, которые частично на тот момент уже были оформлены, а частично еще нет были кураторы от МВД каждому отдельному батальону, вот этому вроде как милицейскому, но мы понимаем, что это добровольческий батальон, и мы прекрасно понимаем, что некоторые батальоны не очень этого куратора слушали. Тогда только учились в штабной культуре, тогда еще никто вообще не умел воевать. Но мы говорим про тех, кто отдавал наказ. И вот точно так же и с приказами. Большинство приказов отдавали устно тогда. То есть вы хотите сказать, что установить не можно, тогда вы звонили муженка? Mm -hmm не знаю, я же говорю, не зная картины, что у нас от Мариуполя до Одессы, от Харькова до Киева не было ни одного солдата. Что вот те 10 БТР-80, которые прокатились на Крещатике тогда на параде и вызвали ну, бурю негодования, это были единственные 10 бронемашин, которые у нас были вот на всем этом промежутке. Если бы российские БТГР прорвались бы под Луганском, то единственная бронетехника, которая бы их встретила на пути к столице, были бы вот эти 10 БТР. Так она же их на парад это БТР киевского гарнизона. Они здесь и должны быть. Они здесь и будут. Они и сейчас здесь есть. Это БТР киевского гарнизона.